Всем привет! Вот такую красоту я сегодня сделала. Цветочек пересадила и сделала осеннюю декорацию. Тыквочку нарвала, у меня там росла. Кукурузки уже засохшие нацепляла. Вот такая вот маленькая зарисовочка. Вот такая нехорошая погода у нас. В общем, всем привет, кто меня смотрит. Вот такая у нас нехорошая погода сегодня. Очень такая неприятная. Но это осень. И с этим надо мириться. Так что так оно и должно быть. Всему все свое. Осень, дождь, лето, тепло. Зимой снег. Но снега, конечно, у нас здесь практически не бывает. А если бывает, и тает. Вот свой цветник маленько в этом году доделала недавно. Видите, еще георгины распускаются еще. Георгинчики мои. Все еще вот распускаются, открываются. Только недавно не было, вон уже почти скоро откроется. Вот эти штучки, вот эти вот паприка, как они называются, папоротник или как он. Я съездила в лес, накопала посадить. Вот тут один, там один. И вчера вот таких вот лягушечек себе купила и поставила. Лягушки-квакушки. Они вот так качаются, когда ветер дует. И шатаются от ветра. Вот пионы будут на следующий год. В этом году только один был. Вот у меня 2 колеса, 2 пиона. В этом году только один цвел. Ну вот так вот. Колокольчики, я не знаю, как они называются. Я их называю колокольчики еще. Все еще цвет набирает, хотя холод стоит. Розу эту всю надо обрезать, она вон пораскидала ветки. Ну, в общем, вот такая невеселая погодка у нас на дворе. Вот что значит осень. Такая красота. Все желтое, листья падают. Там у нас продают динар, кебаб, донор-кебаб. Рядом магазин обувной, пешеход. А я пойду сейчас в банк. Вот тут такой магазин. Мне нравятся так эти лягушки. Я вообще фанатка этих лягушек. Такие классные. Вообще прелесть. Вот те фигурки красивые какие. Кружка вон с рыжим котом купить, что ли, Самвелу отправить, а то у него еще мало их, этих кружек с рыжими котами. Еще одну отправим. О, какая лягушка, царевна. Бегемотика. Это что-то из нашей молодежной серии, да? Себя селфи делает. Фоткает. Знакомо. Явление на пляже селфовать себя. Да уж. Ой, какие котики здесь, какие собачки здесь, какие хрюшки тут. Это что там? Ну, лягушки, это само собой, разумеется. Тут всякие есть. Ой, большая лягушка. Что она стоит? Сейчас посмотрим. 50 евро стоит большая лягушка. Вот. Ой-ой-ой-ой. Мне не по карману. Тарелочки огроменные. Ой, вот такой гномик мне надо. Я сегодня делала декорацию на улице осеннюю.
тыковки там положила, кукурузку положила. Вот такого гномика надо еще туда. Ой, лягушки какие. Ой, какие лягушки. Ну это прелесть, они лягушки. Классно. А вот эта принцесса, лягушка, да? Там на той стороне был принц стоял, а это принцесса со стрелой в руках. Ой, чего только нету, что только не придумает. Искусственные цветы, прям как живые. Да. И это у нас цветочный магазин. Красиво. Какие красивые штучки. Смотрите. Тыква декорационная. 5 евро стоит одна штука. Не все. На них вон наклейки есть. 3 евро. 2 евро. 4 евро. Это будет такая большая, стоит 5 евро. 6 евро. Вот это стоит 5. Да. Красиво. Ой, орхидейки. Ладно. Кто ходит в такую погоду? Я хожу. Иду я в банк. Ладно, пока. Ну вот, пришла я в магазин, который дешевенький у нас. Цветочки живые. Походить, поснимать. Я ищу фигурку себе. Ну вот, я нашла то, что искала. Правда, не то, что, конечно, искала. Я искала просто фигурку. А это еще лучше будет на ветру дуть. Петушок. Ну, пока так. Потом еще куплю что-нибудь поинтереснее. Я вообще такой человек. Если мне приспичило, значит мне это надо. Вот такие цветочки тут продают. Корзиночки. Вроде красиво. Ну, не знаю, наверное, брать не буду. Потому что я не знаю, сколько стоит. С корзинками, скорее всего, дорого. Вообще красиво. Вон там орхидейки появились. Посмотрим, сколько стоит. У нас же приготовление к Новому году идет в полный рост. Вот такие штучки. А, нет, это не к Новому году, это на кладбище ложат. Да, вон написано на кладбище ложат, на могилку. А я думала, к Новому году. Такие штучки. Такие орхидейки мне не нравятся. Какие-то камыши. Не то. Нет. Не буду брать.
фрукты, овощи. Вот, ну, это супермаркет такой дешевенький. Киви. Сколько она стоит? Карты. А где киви? А, вот, 45 центов стоит. Ого. Одна штучка. Хурма. А это этот, как он называется-то? Инжир. Одна такая штучка стоит 2 евро. Хурма. Яйца мне не нужны. У меня есть дома. Хорошо. Что? Пойдем на кассу. Ну вот, день мой подходит к концу. Это наша ратуша. Здесь свадьбы празднуются. Все проблемы решаются. Даже фонтан есть. Такой незатейливый. Розы цвели здесь. Красиво было. А мне нравятся вот эти цветы. Не знаю только, как они называются. Но они мне так нравятся. Почему-то, я не знаю, они чем-то детство напоминают. Какой-то... Даже не могу быстро объяснить, что на душе как-то так. И розочки вон там. Вот так вот. День заканчивается. Время уже... Сейчас скажу, сколько. Время уже 20 минут 7 стоит. Срочно надо бежать домой, доить коров. Буренушек своих. У нас мало осталось, надо доить. В запуски ушли коровы. Так что в последнее время много запуск отправили. Но все равно еще хватает. Где-то еще 28 голов, наверное, еще доится. Где-то примерно. Поэтому, значит, еще хватает. Плюс телятки есть кое-какие. Пока потом дойку прогонишь, систему мыть. Все это. Ой, как красиво. Видите, какая красота. Так все. Мне нравится вот так. Дома поволочено. Но зараза портит дом. Эти листья, зараза, так дом портят. Вот видите, это следы остались от этих листиков. Как он называется? Девичий виноград. Кажется, называется. Так вот обвивает. Да. Ну, что, мои дорогие подписчики, буду заканчивать свое такое маленькое видео. Оно вроде ничем не познавательное, ну так просто прогулочное. Как прошел день в Германии, говорится, русской доярки. Не полностью день, но кое-какие сюжеты я вам сегодня поснимала. В магазине поснимала чуть-чуть. Витрины маленько поснимала. Так что буду закругляться. Надо идти, шаг прибавить, быстрее идти. В общем, желаю всем прекрасного вечера, удачного следующего дня. Всем здоровья, не болеть в такую пасмурную осеннюю погоду. В общем, всего самого наилучшего. Пишите комментарии, ставьте лайки. Пока-пока.